Так, ну что ж, всем привет. Мы продолжаем снимать и проходить, соответственно, модификацию Stalker Ветер Времени, финальная версия 1.3. Итак, мы остановились в предыдущем видео на том, что я взял, значит, задание по от осведомителя по убийству, значит, некоего сталкера, охотника Диодора. Ну что ж, так, давайте, наверное, мы сейчас и приступим к выполнению данного задания. Так, что у меня здесь по патронам? Так, да, патронов у меня, в принципе, не хватает. Ну что ж, выдвигаемся к Диодору. В общем, выкладывай. Так, значит, Диодор у нас находится вот здесь. Так, Здоров. ну, здорово, Диодор. Значит, информацию по поводу того, что вы заказали, я пока брать не буду. Значит, для начала мы выполним все задания, которые он может мне дать. Ну и, соответственно, берем первое задание. Так, значит, вот он мне предлагает ликвидировать мутантов у вертолета. Ну что ж, давайте ликвидируем. Так, это что-то там на барьере происходит у нас. Так, ну вот тут у нас... Так, тут у нас, оказывается, были все до плоти. Ну что ж, давайте обыщем их. Заберем у них их глаза. Так, ну что ж, и дальше возвращаемся к Диодору для выполнения последующих заданий. Как дела, охотничьи? Я уничтожил логово мутантов. Блин, Так, ну вот, сплошные. получаем 1500. Дома-то как было. Придешь И вечером. берем следующее задание. Домашнего на стол, горячего. Так, вот он мне предлагает зачистить деревню от кровососов. Ну, давайте сходим туда, посмотрим. Так. Лучше вот отсюда идти. Снизу. Так, вот тут где-то кролики. Ага. Ух ты. Вот сволочь. Ой-ой-ой. Что-то я загляделся на него. Что ж ты такой живучий-то, а? Оказывается, двое. И вот даже не знаешь, откуда они пробегут. Какие шустрые-то, а? Берем все доплоть. Так, и куда-то побежал. А, вот он, вот он. Так, забираем второго. А вот еще и третий. Вот это да. Ух. Так, ну вот у него есть лапа кровососа.
И у этого есть. Так, ну что ж. Идем обыскивать дальше. Ага, вот у нас кролик. Еще один. Так. Где-то тут еще был один. Убежал, что ли? Ага. Так, вот у нас вон их целая стая тут. Куда ж ты? Да. Так, еще вроде парочка тут бегала. Куда ж ты делся-то, а? Ты сволочь. Так. По-моему, еще где-то один должен быть у нас. Интересно, куда он делся. А, вот он. Ни хрена тебя. Сволочь. Как его дергает, а? Гнида. Блин, что за хрень-то? Я сейчас закрыть на ключ. Интересно, на чей? А, вот оно. Все, наконец-таки. Не прошло и полугода. Так, возвращаемся к Диодору. Так, ну с тайниками мы решим чуток попозже. Тоже когда я буду уходить на выжигатель, тогда, соответственно, я
и обыщу эту местность на предмет наличия хабара в тайниках. А вот анекдот. Трое Здоров. сталкеров делятся советом. Так, я зачистил. Ну что ж, дали мне кляксу и 4000 денег. Бандиты меня за своего Ну считают. что ж, берем у него еще задание. А я свой костюм покрасил так. Так, вот он мне предлагает уничтожить 2 химеры. След смахивает. Так, Ну не пуха. ну поскольку химера у нас животное ночное, поэтому, значит, придется идти на охоту в ночное время. Так, ну а мы пока пойдем закупимся, наверное, патронами. 240 патронов будет маловато для них. Так, и надо будет заодно починить свой экзоскелет. Что скажешь, брат? Ну, давайте починимся сначала. Кстати, зайду посмотрю, что у меня там в ящике лежит. Сломал? Да, сломалась. Ого. Удачи тебе, сталкер. Спасибо. Так, да, с патронами у меня тут не густо. 155 бронебойных. Маловато будет. Ой, как будет маловато. Ну ладно, давайте мы тогда сейчас посмотрим, сколько патронов у нас будет уговаться. Но я думаю, что не больше 240 штук. Так, и вот как бы мне не пришлось бежать к Мору. Лоха! Так, ну давайте посмотрим, сколько у него здесь. Да, 240 штук. Так, давайте вот это вот продадим. Так, карту можно было оставить. 400 патронов вместе с бронебойными. Ну ладно, давайте, наверное... Покедова! Да, давайте, наверное, уже поспим. И я думаю, хватит. Так, ну что ж, ставим на час ночи. Так, кушаем, пьем. Ну и идем на Химеру. О, ну вот она. Так, тут у нас еще кабанчики, оказывается. Не один.
О, что там? Зараза. Так, ну теперь надо маневрировать тут. Зараза. Вот зараза. Да. Мощная сволочь. Да, что ж ты будешь делать? Так, обыскиваем и забираем отсюда коготь химеры. Так, ну у нас еще вторая тут нарисовалась. Так, идем к ней. Так, она где-то здесь. Ого, вот она. Так, ну вот, в общем-то, завалили. О, какая красавица, да. Так, также ее обыскиваем, забираем коготь. Ну и, собственно, бежим к Диодору. Отчитываться о проделанной работе. Да, патронов у меня осталось 90 штук. Практически впритык. Так, ну что ж, подходим к Диодору, говорим ему о том, что мы завалили всех химер. Ну и в общем он дает мне артефакт дьявол. Так, ну что ж, теперь можно, в принципе, скинуть ему информацию о том, что его заказали. Так, вот, и, значит, вот он интересуется, кто его заказал. Я, соответственно, сливаю ему информацию о том, что это сделал осведомитель. Вот, ну и, в общем, Диодор здесь как бы, ну не то чтобы оправдывается. Вот, он говорит о том, что чтобы я никогда не связывался с наемниками. Вот, во время их последней вылазки в Темную долину они нарвались на отряд наемников. А Соловей, дурак, видел, что один из них артефактом каким-то хвастался. Ну, мы чувствовали без шума. Вот, наймы ничего не заметили, но мы двинули быстрее назад. То есть по факту, значит, лично он этот артефакт не воровал. И виновен, значит, я так понимаю, что один из его людей из его отряда. Ну что ж, давайте тогда вынесем свой вердикт. А вердикт будет следующим. Значит, ты не виновен, можешь жить. Так, в итоге, значит, он отдает мне предмет-генератор. Кстати, неплохой артефакт, который дает выносливость. Ну и вот у меня обновляется задание, значит, либо отнести артефакт осведомителю, либо убить сталкера, да. Ну, поскольку я уже принял Соломоново решение, значит, соответственно, мы сейчас направимся в сторону бара и попробуем отдать этот артефакт, значит, нашему другу, в кавычках, осведомителю. Попробуем его вернуть. Так,
Так, а у нас, кстати, последующее задание. Ага, так, у меня вот висит еще задание по поводу военной кампании, да? Поговорить со снайпером Свободы. Так, винт. Ну, винт это ерунда. С винтом мы потом разберемся, с его инструментами. Сейчас нас интересует другое. Так, ну, поскольку игра часто вылетает, значит, соответственно, мы сохранимся. Так, и попробуем перейти на завод Росток. У нас, значит, соответственно, мы сейчас появимся. Так, ну что ж. Ой-ой-ой. Двигаем по направлению бара. Да, кстати, надо еще починиться заодно. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в дом. О, привет! Привет. Так, починимся. Да, починка, конечно, не дешевая, Бывай! как за скелетом. Проходи, не задерживайся. Так, ну что ж. Переходим к осведомителю. Для таких... Так, ну вот мы говорим о том, что, значит, у меня находится украденный артефакт. Предлагаем его ему забрать. Вот, но он мне говорит о том, что меня накололи. Значит, вот, типа якобы, что меня Диодор обманул. Вот, ну ладно, в общем, он оставляет этот артефакт мне. Спасибо ему, конечно, за это. Да, вот торговать у него с ним не с чем. Так, ну что ж, давайте скинем ему КПК, которые нам не нужны. Вот дрели, бревна. И цепаем. Немножко денежек заработаем. Так, ну что ж. Это задание мы закрыли. Проходи, не задерживайся. Ну и теперь возвращаемся обратно на армейские склады. Привет, брат! Итак, давайте, наверное, сейчас сбегаем поспим, ибо время позднее. И потом приступим, значит, вот к этому заданию. То есть мы его продолжим выполнять, вот эту военную кампанию. Да, кстати, давайте заодно сейчас посмотрим, что тут у нас. По трупам. Трупы я уже обыскивал. Но давайте все равно еще раз вторично по ним пройдемся. Видите, появляется у нас координаты тайников. Такая вот особенность этого мода. Ну вот из сколько? Из 5 или 6 трупов, да, получается, сколько здесь? С 6 трупов 3 координата я надыбал. 3 тайника я надыбал, точнее. Так, ну что ж. Отправляемся спать. Так, кстати, у меня тут с едой проблема. Надо будет закупиться. Что скажешь, брат? Кстати, сейчас посмотрим. Во-первых, давайте скинем арты.
не таскать на себе их. Так, значит, скидываем. Так, ну вот эти два когтя мы продадим. Так, давайте, наверное... Угу. Кстати, еды у меня-то вообще нет нисколько. Так, давайте, наверное, закупимся сейчас по максимуму, сколько есть у бармена свободы. Так, надо будет еще купить патронов. В общем, выкладывай. Штук до 500 хотя бы довести. Ну, это Ты как, заработать желаешь? потом можно будет, соответственно, подобрать. Так, ну что ж, давайте, сколько у него? 6. И 6 возьмем бутылочек воды. Все равно пригодится. Так, ну что ж, словом перекинуться, когда снова. идем спать. И поутру приступим к выполнению, значит, задания военная кампания. Там надо будет поговорить со снайпером свободы и выяснить, что он видел в прорезь прицела своего СВД, своей СВД. Так, ну что ж, спим. Давайте на 8 утра. Так, перекусим. Так, купим сейчас патрончики. Лоха! Так. Ого. 240. Ну что ж, хотя бы 240. Так, ну и идем к снайперу свободы. Чувак, мир. Ствол спрячь, ага. Да, мир. Пису-пис и так далее. Так, ну что ж, снайпер свободы у нас находится. Вот он. Вот на той вышечке. Так, вот он и есть. Ну что ж, пойдем побеседуем с ним. Саня Мажор, здравствуй, сталкер. Что-нибудь знаешь о расстрелянных накануне долговцев ветеранов? Нет, не знаю, мы немало долговцев повалили за последнее время. А зачем ты спрашиваешь? Знаешь что-нибудь об отряде скелета? Их расстреляли ночью прямо перед твоей вышкой. Скелета? Нет, не знаю, ночью я не дежурил. А парень, стоящий тут, ушел из свободы и двинул в неизвестном направлении. Значит, соответственно, у нас появляется задание, точнее оно обновляется, задание поговорить с Лукашем. Ну, Лукаш, как вы все помните, это лидер свободы, по крайней мере на данный момент. Так, ну вот придется нам с ним перетереть эту тему. Ну рассказывай, я весь внимание. Немножко застрял. Здравствуй, мэн. Ну вот, мы подходим к Лукашу, значит, и спрашиваем его по поводу расстрелянного недавно отряде долговцев. Ну вот он тоже так подозрительно интересуется, зачем я спрашиваю об этом. Так, ну вот, значит, я ему объясняю, что его снайпер сказал, что не видел никого, а я ищу тех, кто их убил. Так, говорит, снайпер, говоришь, ну ладно, чего ты решил долго-то помогать? Сами не могут расхлебать свою кашу-то. Ну, я тут ему напускаю туману, говорю о том, что долг тут ни при чем, и документы, которые, значит, отобрали у убитых, похитили убитых долговцев, значит, нужны в первую очередь ученым. Так, а что за, говорит, документация?
Так, ну это документация из лаборатории, которую перехватил этот отряд. Так, ну что ж, вот теперь, значит, да, он говорит, что не имеет никакого понятия, ни малейшего понятия. С вышек видели бойцов, что там, значит, между долговцами и вояками там произошла какая-то стычка, вот, но помогать ни тем, ни другим не стали. Так, ну ладно. Тем временем, значит, у нас обновилось задание. Надо ждать сигнала от каски. Ну что ж, будем ждать. Так, вот появляется, значит, это я отправляю сообщение, значит, каске о том, что я расспросил пару свободовцев по поводу погибшего отряда, но те молчат. В общем, надо заставить кого-то надо заставить кого-то рассказать, значит, по этой теме. Ну вот, в общем, каска предлагает мне сходить в бар и, соответственно, найти там человека, который сможет, ну, напоить его и, В соответственно, общем, выкладывай. который сможет пролить свет на вот эти вот события, которые произошли возле базы Свободы. Ну что ж, так, идем к бармену, Рад ибо мне нужна будет водка. Ну и покупаем 3 штучки. Бывай. Так, далее. всегда рад послушать. Подходим тебя, вот к, говори, что вот к этому кренделю. Значит, очень интересно, у него погоняло самогон, блин. Ну, в общем, мы его начинаем спаивать и, соответственно, вытаскивать из него информацию, которую он владеет. Ну, для этой цели я и приобрел 3 бутылки водки. Давай, алкоголик, хлестай, прям с горла, блин. Так. Ну вот он выпил последнюю бутылку, сейчас выпьет. Так, ну, собственно, и все. Так, вот, значит, он говорит о том, что они притащили на базу труп, значит, одного чувачка, вот, наемника, и, значит, нашли при нем КПК. Значит, и вот я интересуюсь, где находится его КПК. Вот, и он говорит о том, что он находится на складе снаряжения, то есть в оружейной комнате. Ну что ж, давайте, наверное, на этом сделаем перерыв. У меня вот сейчас обновилось задание, значит, поговорить с каской. Вот, ну, наверное, на сегодня закончим. И завтра, соответственно, я продолжу расследовать это нелегкое дело о нападении на отряд долговцев. Ну все, всем спасибо за внимание.